Даррен Майклсон. В 2003 году Ян Левей парил по космическому пространству в своей капсуле. Он только что вошел в историю как первый гражданин Китая, полетевший в космос. Он был один посреди пустоты, затем послышался стук. В космосе не слышно криков, но, по-видимому, вы можете услышать постукивание. Вернувшись на Землю, Левей описал это событие журналистам. Звук напоминал ему шум, который возникает, когда вы стучите деревянным молотком по железному ведру. Он не смог определить источник звука и сказал, что он не исходил ни снаружи, ни изнутри космического корабля. Левей решил исследовать шаттл, чтобы выяснить причину шума. Выглянув в иллюминатор, он ничего не увидел. Внутри все исправно работало. Никто не мог объяснить этот жуткий стук. Ученым не удалось раскрыть таинственное происхождение звука, когда Левей вернулся на Землю. Теории о дружественных инопланетянах, которые решили поприветствовать Левея, быстро исключили. Вернувшись на Землю, Левей снова осмотрел капсулу. Он и его коллеги все еще были в недоумении. Команда попыталась воссоздать звук, однако ничего не получилось. Поскольку звук нуждается в среде, его наиболее вероятным источником был объект, который пребывал в физическом контакте с космическим аппаратом. Никаких следов, указывающих на это, обнаружено не было. Общепринятой версией является тот факт, что металлическая поверхность внешней оболочки сжимается при воздействии холодного вакуума пространства. Другие астронавты сообщали о подобных звуках в 2005 и 2008 годах, полагая, что это связано с температурой. Мы по-прежнему не знаем правды, однако это, вероятно, все же имеет отношение к изменению температуры.